Уже одно взяли. Идем за вторым. Это такая большая приправочка. Ой, блядь. Вода зашуганная. Дупля нет, бивает. Да, метелька? Ой. Метель. Вон что-то, какая-то новая пирана. Типа экземы, типа натерла, блядь, хер его знает. Вот. Короче, здесь еще есть вот такой камыш, лозняк с бобровыми тропами, непролазный. Ну, пацаны, я сказал, что одно хватит. Пацаны сказали, давай еще. Ну, залез. Лажу, блядь. Не знаю, найдут собаки. Да будем. Может быть. Так что так.